Yerushalayim, Shabbat Shalom Yerushalayim, Shalom Shalom Yerushalayim, Shalom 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 Yerushalayim, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Shabbat, Shabbat, Shabbat Shalom. Субботний мир, Господний мир. Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, друзья. Shabbat Shalom, друзья мои, братья, сестры. Шаббат шалом всем святым по всему лицу земли. Шаббат шалом. Спасибо, Господь, за чудесный вечер. А Ольга пишет: «Ха, хорошо, в его присутствии храни вас и всех ваших, Господь. Аминь, аминь». И как поется в той песне, старой доброй еврейской песне: Шевет Хиуманаим, как хорошо и приятно братьям собраться вместе. Братья, кто там, кто смотрит, подпевайте. Как хорошо и приятно братьям собраться вместе. А теперь сестры подпевайте. Оля, Рима, все там, кто сестры, подпевайте. Сестры. Как хорошо и приятно сестрам собраться вместе. Еще раз. Как хорошо и приятно и сестрам собраться вместе. А теперь всем нам. Давайте всем нам споем. Все вместе. И братья, и сестры вместе поем. Как хорошо всем нам собраться вместе, как хорошо всем нам собраться вместе. Еще раз. Как хорошо всем нам собраться вместе, как хорошо с Богом собраться вместе. А потом поем припев так. Как хорошо, очень хорошо. Как хорошо, весьма, весьма хорошо. Как хорошо, как хорошо. Ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай-лай. Как хорошо, весьма, весьма хорошо. Как хорошо с Богом собраться вместе. Как хорошо всем нам собраться вместе. Как хорошо, ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай-лай. Как хорошо, очень хорошо. С Богом хорошо, в Боге хорошо. Аллилуйя! Спасибо тебе, Господь. Спасибо тебе, Господь, за добрый вечер. Шаббат шалом, друзья, братья и сестры, шаббат шалом, семья. Шаббат шалом, семья Божья. Шаббат шалом, моя семья, жена, детки. Вот, пусть Бог благословит вас всех во имя Господа Иисуса Христа. Бешем Иешуа Гамашиах. Иешуа Машихейну. Аллилуйя. Аминь. Благословляю благословением священников, моим любимым благословением. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да призрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь
лицо свое на тебя и даст тебе мир. Еверехех Адонай ве ишмареха, Яхер Адонай панавлейха вихунекха, Иса Адонай панавлейха ве яселеха шалом. Бешем Иешуа Ганашиах, Иешуа Машехейну, во имя Христа Иисуса, Спасителя. И ни в ком другом нет спасения, дамы и господа, братья и сестры, ибо нет другого имени под небом данного нам, людям, которым надлежало бы нам спастись, которым спасены, которым спасаемся. Аллилуйя. Наступил субботний день, погружаемся в Бога и пребываем в Его покое. Пусть каждому из нас, по мере наших сил духовных, душевных, приоткроется вечность в этом дне, во временном вечное, великое, во временном этом измерении памятник своему творению Бог оставил. Вечность вторгается во временное, временное вечное. Спасибо тебе, Господь. Одно из обозначений звезды Давида, шестиконечной звезды, треугольник вверх – это наше устремление в небеса Господу. Треугольник вниз – устремление Бога к нам. И то, и другое налажено один на дно. Гармония. Человек ищет Бога, Бог ищет человека. Жаждет человек, жаждет Бог. Любит Бог, любит человек. Они ледоди, ведоди ли. Я принадлежу моему возлюбленному. Возлюбленный мой принадлежит мне. Аминь. Песня песней в книге всех книг. Песня любви. Мой возлюбленный стучится, отвори, сестра моя. Время пения настало, голубица чистая. Вот он идет, Господь грядет, мой возлюбленный грядет. Вот он идет, Бог мой грядет, мой возлюбленный грядет. Мой возлюбленный прекрасен, краше тысячи других. Вид его подобен кедру на подножьях золотых. Вот он идет, Господь грядет, мой возлюбленный грядет. Вот он идет, Бог мой грядет, мой возлюбленный грядет. Братья, сестры, в эти последние времена и дух, и невеста будут говорить одно. Гряди, Господи Иисусе, возвращайся, Машиах, мы ждем тебя, Машиах. Сейчас тот же, и он вовеки тот же. Спасибо тебе, Господь, за все. Благословен ты, Царь наш, Царь всей вселенной.
Благодарю Тебя, Господь, за все. И благословляю паки и паки, что называется, снова и снова. Благословляю всех моих братьев, сестер во имя Иисуса Христа. Погружаемся в Господа, просаливаемся им. Пусть огурчики будут иллюстрацией. Сейчас я их вкушу, причащусь огурчиками тоже. Вот. Пусть Бог благословит вас. Аллилуйя. Шаббат шалом, шаббат шалом, шаббат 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 шалом, шаббат шалом, шаббат шалом, шаббат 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 шалом, шаббат.